Апексе у тебя на каких настройках? Там, у меня стоял на GC8 стик, когда Апекси стояли. А у меня, получается, Пичуги настраивал. Понял. То есть мы снесли все настройки и залили свое все. То есть у меня, получается, MAF стоит от GC8 и форсунки от GC8. И форсы от GC8. 505 или 505. Приехал черный форик на заправку. Довольно быстрый. Стишник в T-обвесе. Стишный салон. У него офигенная куча вонючек. Охренительные динамики в дверях стоят. Больших нету, да, маленькие остались одни. Но играл он, наверное, хорошо, да? С потолка салон полностью разобран под шумку, да, сделан. Сцепление. Главный вал сцепления. В общем, попутно делаю обзор Субарика Форестера. Сегодня жарко на улице, капец. Арочки есть, да, такие? Да, у меня передние крылья есть. Диски Ковка, стишные, оригинал. ГЦ-шные. ГЦ-шные. Это не фаровые именно, а именно Zero или стилевая. Pizzy Zero. Pizzy Zero? Да. Хрена, какое слово, я такое не слышал даже. Pizzy Zero. Рейс Pizzy Zero. Так, ну сюда мы подключились, здесь мы видим новенькие совсем хомуты. Кулек от VRX. Эти забыл, как называется, пайпинги, соединение пайпингов. Турбо здесь стоит, я вижу, здоровая. TD0520G. TD0520G. Не стоковая турбо. Это как Фунигала? Нет, это обычный. Обычный Китай с турбо. И стоковый байпас, или как он называется, забыл уже. Байпас. Я пыш-пыш не хочу. Мотор EG20G здесь. Катушка центральная, как у меня. Стоит газ. Вот он, газ видно. Вон там редуктор глубоко, видите, да? Видите. Литров 18 жрет при нормальной езде на газу. Ну а как провал сильный, когда ты переключаешь из газа на бензин? Вот всем интересно. Нет. Но он веселее едет. Провал как такового нету. Но на бензин чуть-чуть повеселее, да, получается? Конечно. КПД разное ведь. Так, сюда мы сейчас будем заливать 650 грамм фреона 134-го. Ставим красный, сейчас проверяем, даем давление и проверяем его на герметичность. Так, вот смотри, видишь, здесь травит. Сразу видно, да, вот крупно возьми, вот здесь пузыри. Видишь, да, пузыри пошли. Вот они, видишь, пузыри пошли, значит здесь меняем, а здесь меняем резинку. Закручивали на совесть, сам закручивал, да? Конечно. Нифига. Ну там сейчас 8 очков, погоди, трави, сначала не отпускай, пусть он устраивается. Отпускай только вторую. Тоже, да? А, нет, не все еще. Колечки. Так, здесь вот такой большой размер должен быть на основных. Так. А на тех там будет вот такой вот размер. Оп. Вот такие два кольца идут на компрессор кондиционера Субарика. Так, все, доставаю его. Горячий. Смотри, вот этой вот штучкой берешь, снимаешь аккуратно, не царапая алюминий. То есть тебе главная задача снять кольцо, не поцарапав алюминий, чтобы там в этом месте не пропускало. Да, выкидываю. Потому что если поцарапаешь, потом там будет по дорожке по этой пропускать, понимаешь? Так, держи два кольца тебе. Одеваем. Сюда у нас маленькое, сюда большое. Чпок. И прокрути его так вокруг оси, чтобы оно все село как надо. Не перекручено было. Сел. Так, теперь побрызгай вон той брызгалкой у меня на ведре, которая, чтобы смазанные были, как бы мокрые были резинки. И второе. И устанавливаем в место. Посади сначала полностью, потом затягивай. Потому что если это делать ключом, садить, то резинка срежется. Она должна нормально. Как он был? Вот так вот был, да? Поверх? Угол ниже там. Да, вот так. Уже сади до конца. А потом уже притягивай. Давление. Все
порядок теперь. Сейчас какие соединения здесь еще проверяем. Плавки. Фильтр-осушитель это. Глазком. Здесь датчик давления стоит. По датчику давления он после 3 очков включается кондиционер. Сам по себе. Заводи, включай кондиционер. Здесь на него питание это шло. Включай, да, Да, вентилятор на полную, кондиционер на полную включай. О, включился. Что, держит сам сейчас? Нет, сам сейчас держит обороты. Более-менее пойдет. Заправляем по салону. Компрессор заманился, давление пошло, 8 очков. Выкачивает в ноль. Это что значит? Это значит, где-то засорен компрессор у тебя. Сейчас должно быть на 1,5 очка, а у тебя он в вакуум выкачивает. Это значит, вот здесь вот ТРБ, где форсунка стоит, там она не продувается, не разбрызгивает фреон. Если не прочистится, значит тебе надо будет менять вот этот фильтр-осушитель. Значит он не работает. Поставишь другой, ну и заново, соответственно, заправлять придется. Гарантия будет до конца лета. Здесь тубарик мой тоже есть, видишь, зеленый. Заработал. Сейчас на единичке из зоны вышла, из вакуума. Заработал нормально, повезло. Сейчас поедешь радостный, довольный уже с кондером. Машина черная у тебя, там у тебя вообще печка получается. Кофейник и тазик бери, да. Капец, сегодня жарко, капец. Надо мне тоже черную машину, чтобы таким же быть худым, как он. Видишь, какие звуки, да, издает. Не совсем хорошие. Что-то с компрессором не очень. Сейчас как будто навернется сейчас, такое чувство. Холодный у тебя практически не дует. И такое чувство, что у тебя от печки воздух подсасывается. В одном месте холоднее, во втором горячее. Вот тут сбоку холоднее, а по центру горячий дует. Значит, заслонка не перегревается. Сейчас видишь, забился. Снова вакуум стал выкачивать на минус. То есть форсунка не прокачивает, не продувает фреон, не распыляет. Поэтому холода нету. Поездишь, если повезет, фильтр-осушитель отфильтрует. Если не повезет, значит придется менять фильтр-осушитель и заправляться по новой. Ну, компрессор более-менее, да, работает? Ну, поездишь, посмотришь. Как говорится, путем эксперимента и опытным путем. Компрессор горячий. Капец. Все, поехал. Вот, что нравится, что не бубнит банка. Ну, банка здесь какая стоит? Апекси. И резонатор по центру, да, наверное, есть? Не знаю. Ничего нету, катов нету, ничего нету. То есть она вот именно на низах не очень, а когда наверха выходит, то уже ничего. Ну-ка давай, покажи. Давай. Я сейчас поеду. Давай. Сейчас заснимем, как апекси банка бубнит. Давай. Ништяк. Subaru. Класс.